Дорогие друзья, всем привет! Меня зовут Даша, рада снова видеть вас на своем YouTube-канале. И сегодня долгожданная рубрика для моего канала — это пустые баночки. Все это время, пока я вела блог, я собирала для вас то, что закончилось. И теперь самое время, чтобы рассказать, потому что мне кажется, их получилось слишком много накопить. Если вы еще не подписаны на мой канал, то подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии, давайте уже приступать. Я долго думала, разделять видео на какие-то блоки и выпускать их разными видео или нет. Решила все рассказать сразу, поэтому будем чуть коротки. Тут мои впечатления, мое мнение, советую, не советую, в таком ключе и начнем. Здесь будут средства для ухода за лицом, для ухода за кожей нашего прекрасного тела и непосредственно волосами. Немножко в разнобой, поэтому простите. Приступим и сначала начнем с волос. Они как раз у меня все сверху, видно и удобно хватать. Сейчас я расскажу вам про мой просто самый любимый шампунь и про мой самый любимый кондиционер. Я во многих видео рассказываю, что я обожаю продукцию от фирмы Тиджи, она просто невероятно крутая. Да, немножко дорого, да, трудно сейчас достать, хотя я видела, что они вернулись на Озон. И, к слову, мне писала подписчица в Инстаграм, просила совета, где заказать Тиджи подешевле, и мы очень много с ней посмотрели различных сайтов и поняли, что вот на Озоне конкретно лучше всего заказать. Во-первых, там бывают акции, они невероятно классно упаковывают, там прям в подарочную упаковку кладут какие-то сэмплы, и там официальный представитель есть. Поэтому, друзья, всегда призываю вас, пишите мне в Телеграме, в различных социальных сетях, я всегда открыто готова вам помогать. И Тиджи — это те средства, которые я просто обожаю. Я рассказываю про многие хорошие средства для волос, которые классные, питают, но все же вот эти два мои любимчика, они запали мне в душу, и я невероятно их полюбила. Я перешла на Тиджи, когда я испортила свои волосы. Вы видите, что они у меня осветленные. К сожалению, проблема осветленных волос заключается в том, что когда вы их осветляете, за ними нужно лучше ухаживать. Они становятся тянущимися такими резиночками, они становятся обезвоженными, ломаются и все прочее. И тогда я поняла, что хочу попробовать Тиджи. Тиджи — это профессиональный уход. Кажется, это американская фирма, да, это американская косметика. И в основном многие салоны работают на Тиджи, потому что там все просто невероятно работает. И конкретно этот шампунь и этот кондиционер я могу смело вам советовать. У них есть, по-моему, 3 степени повреждения и различная линейка, да. Это 3-я степень для самых-самых поврежденных волос. Многие говорят, точнее, многие опасаются, что 3-й уровень будет для вас тяжеловат, но поверьте, я не могу сказать, что мои волосы прям были в каком-то ужасном состоянии. Нет, они всегда так держатся на плаву, но я решила, что чем больше питания, тем лучше. И не прогадала. Мне конкретно вот этот уровень восстановления волос нравится больше, чем в Тиджи 2-го уровня. У них есть 2-й уровень, такие голубенькие упаковки, и вот эти средства просто невероятно питают, волосы выглядят классно, лоснятся, красиво, круто, используются в дальнейшем стайлинг, укладываются волосы, и главное, что они наполнены, и эти средства помогли мне восстановить волосы. Если мы говорим о шампуне, понятно, что шампунь — это скорее игрушка, но кондиционер и маска — это прям must have, и он очень приятный, у него такой отдушка, да, отдушка каких-то сладких ягодок, прям очень классный. Вот, честно говоря, уже давно они у меня закончились, они все ждали своего часа, чтобы рассказаться в этом видео, чтобы я рассказала про них в этом видео, но я прям соскучилась, я, наверное, повторю эти средства, потому что они прям супер классные. Посмотрим, что есть в составе из того, что нам знакомо. Ну, понятно, что это вся сульфатная история, то есть это не бессульфатные шампуни, и для меня скорее это плюс, потому что когда волос обезвожен, когда волос потерял свой лоск, блеск и все прочее, я не люблю бессульфатные шампуни, потому что они еще больше, на мой взгляд, как-то сушат, и волосы выглядят плохо. Бессульфатные шампуни хороши, когда у вас кератин на волосах, и хороши, когда у вас натуральные волосы. Я не смущаюсь всех этих сульфатов, потому что за счет этого конкретно и выглядят ваши волосы здорово, да, да, я понимаю, что это не лечит волос, но это тот как раз визуальный эффект, который вам очень хочется, особенно когда волосы у вас травмированы, и вы уже соскучились по красивым волосам. И в комплекте с ними, ну, я купила все комплектом, шла еще такая маска, и это тоже одна из лучших масок, которую я использовала. Я сейчас использую маску от Velo Professional, он тоже очень питательная, с шелком, и волосы смотрятся наполненными, красивыми, классными. Но вот это, на мой взгляд, питает еще больше. И когда вот вы все это используете в комплекте, то прям я тогда восстановила волосы. Вот я честно вам говорю, я испортила волосы, и благодаря этим средствам я их восстановила. И запах здесь такой же,
такой же, какой-то сахарный, как будто сладкая вата, конфетки, прям очень вкусно, поэтому если вы не любите сильно отдушки, то имейте в виду, здесь отдушка просто очень сильная. Следующее средство, о котором я хочу рассказать, оно тоже для волос, мне его посоветовала сестра, и на мой взгляд на ней оно лучше сработало, чем на мне, но тем не менее средство классное, конкретно вот для того типа волос, то что я меньше увидела какую-то разницу, это Глискур, это экспресс-кондиционер омега-9, масло марулы, простите, с ударениями дружу плохо, интенсивное питание, здоровый блеск и, соответственно, направлено на капитальное восстановление волос. Это такая экспресс-сыворотка, кондиционер, можно использовать, когда уже волосы подсушены, освежать их, да, и придавать больше блеска. Можно использовать, когда у вас только подсушиваются волосы, они еще не до конца подсушены. Здесь всевозможные масла, которые, да, как бы должны повлиять на то, чтобы ваши волосы восстановились, масло персика, масло авокадо и различные семянные масла, в общем, такие составы нам привычные. И оно достаточно приятно в использовании, приятно ощущается, распыляется, очень надолго его хватает, но мне показалось, что оно, наверное, не такое прям жесткое, не то чтобы жесткое, не так сильно заточено на очень поврежденные и обесцвеченные волосы, потому что я его использовала, мне было приятно, ну вот так, не горячо, не холодно, я бы так сказала. Если, хотя оно стоило 350 рублей, наверное, за ту сумму, которую я купила, оно классное, но моя сестра, у нее натуральный волос, и на ней это масло, вы не поверите. Я изначально увидела на ней, и тогда я просто захотела его, потому что я приехала в гости, она им воспользовалась, и у нее в целом волосы потрясающие. Но с этим вот этим экспресс-кондиционером они выглядели просто, я не знаю, как будто она с обложки журналов. Они блестели, они были наполнены, они были красивы. И я видела своими глазами, когда она использует это средство, и волосы меняются. И я тогда приобрела и поняла, что оно все-таки на обесцвеченных волосах немного иначе оно работает. И я какой-то прям особой, нереальной разницы не заметила. То есть, да, они были более наполненные, более блестящие, то есть, как бы они стали лучше, но вот у нее работало просто вау. Поэтому здесь девчонкам с натуральными волосами я советую присмотреться, потому что я своими глазами это видела, и это было, конечно, просто потрясающе. Дальше пойдет шампунь, который меня, скажем так, не так сильно впечатлил, особенно на фоне вот этих тяжелых шампуней. Я люблю вот этот L'Oreal Professional, о котором я рассказывала, я люблю Тиджи, они все для очень поврежденных волос. И когда я попробовала Ладор, и еще есть один из видов шампуней, я поняла, что они тоже, мне кажется, больше направлены на волосы натуральные, на волосы, возможно, даже с кератином, потому что он, наверное, бессульфатный. Сейчас мы с вами проверим, есть ли здесь сульфаты. Нет, здесь есть сульфаты, поэтому это средство не подойдет для кератина, но мне показалось, что оно, хотя тоже написано, что для сухих, очень таких обезвоженных волос, но, видимо, мои волосы были слишком обезвожены, а хороший шампунь хорошо вымывает, хорошо пенится, то есть до такой нормальной, да, степени пенистости, но мне показалось немножко слабовато. Но шампунь неплохой, особенно для натуральных волос, я думаю, что вам будет просто приятно и неплохо. Теперь я предлагаю уже перейти к средствам за уходом за нашим прекрасным телом. И первое, о чем я расскажу, это гель-скраб против вросших волос от фирмы Аравия. Я покупала вообще на маркетплейсе, стоимость была тоже приятная, потому что многие советовали, что прям с вросшими волосами хорошо помогает бороться. Не заметила. Как бы в целом у меня было много вросших волос из-за того, что я пользовалась эпилятором, и вы знаете, что эпилятор многим подходит, многим не подходит, у меня был просто какой-то тогда караул, и я подумала, что мне это средство подойдет, потому что оно с папаином, с маслом папайи, и что приятно, это энзимы. То есть, когда в составе есть энзимы, то это очень щадящее, нежное обновление кожи, это не какие-то скрабы, как раньше были чистая линия с этой абрикосовой косточкой, типа нет, это очень нежно, это все аккуратно, деликатно работает, и вот сейчас вообще в энзимы верят, и все больше их добавляют, все больше энзимов, пудры с энзимами, да, используют и так далее, потому что это действительно сейчас такой тренд, направление в косметологии, и поэтому я подумала, что действительно нужно попробовать. Консистенция как такого скраба, чувствуется, будто бы здесь есть какие-то, да, фруктовые нотки, когда ты его распределяешь, но тем не менее он такой очень сидящий, очень нежный, когда вы его используете, вы не чувствуете, будто бы это какой-то скраб, который травмирует ваше тело, травмирует вашу кожу. Не могу сказать, что как-то меня впечатлило. Наверное, потому что я уже тогда давно отказалась от эпилятора, и тем не менее с каждым разом у тебя обновляется кожа, и эти волоски злосчастные как-то высвобождаются. Вот. Но, не знаю, неплохая штука. У меня достаточно плотная кожа, поэтому, возможно, не взяло меня, но, тем не менее, вот можете попробовать, то, что все хвалят. Мне как-то
не сильно зашло. И давайте поговорим уже уход за кожей с точки зрения увлажнения, наполнения. И здесь, конечно же, моя любимая фирма Bath Body Works. Это лучшее, что со мной происходило. Я обожаю их запахи, я обожаю их консистенции, структуры, текстуры, все слова, которые только приходят в голову. Вот это все непосредственно про эти лосьоны, кремы, гели. Обожаю. Первое, что я хочу сказать про этот лосьон, это 24 часа увлажняющий боди-лосьон с Shea Butter и витамином Е. Это реально очень увлажняющая штука. Если вы присматриваетесь к кремам увлажняющим от Bath Body Works, вам нужно знать, что они очень плотные. Но это не говорит о том, что у вас как будто маска, все ощущается пленкой неприятно. Нет, это впитывается, и кожа прям мягкая. То есть вот и запах остается, что самое интересное. Я люблю, когда средства для тела, они невероятно пахнут. То есть я вот обожаю, когда еще такой шлейф остается от одежды, когда вы надеваете халат, например, который вы надели вчера после душа, и он по-прежнему пахнет, да, этим маслом или чем-то еще. В общем, я люблю вот когда сильно все пахнет. И здесь, что интересно, в Bath Body Works есть какие-то прямые запахи, да, там ванили, сандалового дерева, вербены, ну, в общем, чего-то такого нам знакомого, так и парфюмированные. Это уже как будто бы парфюм, это много разных отголосков, и они такие приятные, необычные. У меня есть 3 моих самых любимых запаха, которые я просто обожаю. Это Thousand Wishes, это In the Stars, это как раз все средства различные, и Into the Night. Они просто пахнут невероятно. И давайте начнем с этого. Как я уже сказала, это классный увлажняющий крем. У меня очень их было много, то есть я повторяю всегда, потому что они очень здоровские. Сейчас, к сожалению, они ушли из России уже давно, года 2,5 назад, это, наверное, были не самые большие продажи. Но если вы найдете перекупщика или поедете куда-нибудь, обязательно загляните. Там постоянно акции, скидки, вообще приятные предложения. И это пахнет просто, я не знаю, так нежно, какой-то ванилью, какими-то цветочками. Я просто обожаю. И, к слову, у меня вот здесь, если видно, это свеча. Я ее оставляю открытой, иногда забываю закрыть после того, как я снимаю видео. И она пахнет даже просто не зажженная. В общем, самый любимый аромат, прям советую, и самое лучшее масло для тела, крем, лосьон для тела, называйте как хотите, очень комфортно ощущается. И раз мы говорим про лосьоны для тела, давайте расскажем про... Я оставила пробничек, потому что мне показалось интересным осветить эту тему, потому что это шик, это наша российская косметика, и я подсела на косметику декоративную от шик, мне она очень нравится. Конечно, там есть такая история, что Наталья немного, ну, как бы она делает более доступной то, что уже сделали наши мировые коллеги. Здесь вопрос немного, да, к концепту бренда, но, тем не менее, все средства, которые у меня есть, они невероятные, они классно работают, я прям обожаю и пользуюсь на постоянной основе, очень часто как раз-таки отодвигаю то, на что это сделано, как будто бы, да, аналог, и пользуюсь шик, потому что достойно, дешевле сильно, чем зарубежные бренды, и качество очень хорошее. И мне положили в подарок средства для тела, и мне интересно было посмотреть, как оно себя ведет, и вот здесь... Не моя история, не моя, потому что, соответственно, начнем с запаха. Я люблю все сладкое, поэтому сейчас спойлер, что субъективное мнение. Друзья, все, что я советую, что я не советую в этом видео, пожалуйста, понимайте, что мы разные, и это нормально, если мне что-то нравится, вам не нравится, и наоборот. Поэтому, пожалуйста, не обижайтесь, если какие-то ваши любимые средства мне не зашли. Соответственно, это боди-крем, увлажнение, пребиотики и вся эта история. Дорогие друзья, пожалуйста, если вы еще не подписаны на канал, то подпишитесь, потому что это очень сильно помогает развитию, мотивации, и я стремлюсь к 1000 подписчикам, и если ты сможешь подписаться и приблизить меня к моей мечте, это будет очень здорово. Вообще, я всем благодарна, даже тем, кто не подписан. Главное, что мы вместе, что мы не теряемся. Пишите, мне всегда рада ответить на ваши вопросы, и продолжим смотреть. Состав, конечно, здесь невероятный. Это сорбитол, который увлажняет, да, кожу, биолин, пребиотик, это экстракт органы, ягода асаи, клюквы, листья оливы, авокадо, соевое масло ши, гель алоэ вера. Ну, в общем, казалось бы, это будет какое-то невероятное увлажнение, но по мне он слабоват, потому что я люблю... Не то чтобы флюидную какую-то формулу, я люблю больше кремы, прям такие жирненькие, но при этом, чтобы они хорошо впитывались, чтобы они не оставляли маски. Поэтому, если вы любите что-то совсем легкое, что-то такое, прям вот как будто бы флюидик, да, увлажняющий для лица, то вам подойдет. Вам подойдет это средство, оно очень быстро впитывается какой-то на водяной как будто бы основе, и вы уже там через 3 минуты забудете, что вы его использовали. И вот мне показалось, что мне, может быть, на данный момент состояние моей кожи или чего-то еще, мне не хватило питания. Мне не хватило питания, запах мне не понравился, потому что это ветивер.
кажется, так ударение, я всегда забываю, куда ударение на этом слове, и зеленый чай. И, соответственно, я вот не люблю такие чайные, травянистые запахи, я люблю сладкое. Ну, вот это точно субъективный момент, но что мне понравилось, запах очень быстро выветрился. Запах выветрился, и поэтому все было супер. Я не могу вот ничего определенного сказать, мне показалось, что это средство не так хорошо, как мне хотелось бы. Но, возможно, нужно как-то дольше дать ему времени. По пробникам, конечно, тяжело говорить. И второй пробник — это его сестричка, это гель для тела. А здесь, наоборот, обратная история. Мне показалось, что он слишком парфюмированный. Мне показалось, что как будто бы моешься духами. Вот. И так как мне этот запах не очень понравился, то прошло мимо меня. Зеленский, кстати, у них тоже достаточно парфюмированное средство, но они очень быстро выветриваются, когда вы их наносите, и немного другой эффект. Здесь мне показалось, будто я моюсь духами. Сори. Не знаю, не очень зашло. И то, что как раз зашло, и то, что связано с душем, это опять Bath Body Works, мои два любимых средства в разных форматах, поэтому у вас есть возможность сравнить и понять, что вам хочется. Если вы хотите классики, если вы хотите геля, то присматривайтесь конкретно вот к таким гелям. Это гель, обогащенный витамином Е, маслом ши, маслом карите. И, в общем, вся вот эта история, которая сказывается на увлажнении, и действительно Bath Body Works гели увлажняют. То есть очень часто говорят, что гели увлажняют, но когда вы помылись, я этого не чувствую, потому что обычно там нужно скраб увлажняющий сделать, масло нанести какое-то, тогда да. Но вот эти гели можно использовать просто гель, и у тебя уже вот такое увлажненное, напитанное тело. Невероятно круто. Запахи, как я вам сказала, остаются на вас до последнего, до самого последнего момента. И вот это второй из моих самых любимых запахов. Он более пикантный, он более такой, как будто бы восточная сказка, восточная ночь, что такое манящее, дурнящее. То есть вот если это больше такой девчачий запах, то этот запах более такой сложный, более интересный, и он остается очень долго на вашем теле, раскрывается постепенно, и такой он просто невероятный. Я по-разному пользовалась и одним гелем, потом таким же кремом, да, для тела. Тоже хорошо вместе работает, можно разными, но знаете, что здесь все-таки парфюм, поэтому сильно разными не получится. И следующий формат, который представлен у бренда, это больше уже как будто бы крем для того, чтобы ты помылся, если дословно перевести. Ну, в общем, это крем-гель для душа, скажем так. То есть здесь консистенция что-то между таким разбавленным кремом для тела, но пенится здорово, очищает здорово и, конечно же, здорово питает. Вот если выбирать, наверное, я бы всегда остановилась вот на такой версии. Они тоже, вот они обе классные, просто это более легкое, это более питательное. И ощущается просто очень здорово. Опять ши-баттер, масло кокоса, какао-масло, вся вот эта известная нам история. И здесь, кстати, описание очень интересно, потому что это, наверное, я не знаю, вот эти, наверное, два моих самых любимых запаха. И вот чуть подальше идет уже вот этот восточный, хотя все вот очень их люблю. Но как описывает бренд сам этот запах, это ягодные нотки, роза, пионы, пачули. Но по мне это самый красивый, самый вечерний, осторожный, деликатный запах, который можно себе только представить. А особенно, как это носится, как это остается на теле. Ну, в общем, вы знаете, Bath Body Works — моя любовь просто навсегда. И давайте переходим плавно уже к лицу. Не так много средств у нас по лицу. И логика, Даша, логика. Поговорим о лице, поэтому штука для ног. В общем, очень быстренько расскажу. Это экстракт Монарды CO2. В общем, сложная вещь, я не особо разбираю, что это, но я хочу очень посоветовать эту вещицу для вас. Если у вас какие-то проблемы с ногтями, если вы отбили их, если у вас была узкая обувь, потому что у меня была такая проблема, у меня были очень узкие кроссовки на отдыхе, и с моими ногами произошло что-то просто ужасное. У меня, в общем, проблемы были с ногтями на ногах, и тогда я начала пользоваться этим экстрактом, и у меня восстановились ногти без удаления, без чего-либо еще. Ногти прям стали новенькие, здоровенькие, классно растут. Это средство советуют все люди, которые связаны с косметологией, которые с маникюром, педикюром. То есть это такое очень хорошее средство, которое помогает непосредственно. Оно и обеззараживает, если я не ошибаюсь. Да, оно и борется с грибками, ранами, даже перхотью, угревой сыпи. Ну, в общем, как всегда, совсем борется, но что здорово, что поможет вам восстановить ногти. То есть, если что-то пошло не так, вы прям вот в зону роста ногтя втираете, и
будут как новые. Надеюсь, что кому-то пригодится, потому что вещица, правда, очень интересная. И дальше расскажу про крем. Ничего не ожидала от него. Крем бархатные ручки. И стандартный крем бархатные ручки, он по мне немножко такой химозный и не такой питательный, как мне казалось бы, не так хорошо впитывается, то есть он такой, ну, сомнительный, ну, как не сомнительный, а за свою цену нормальный. Но у меня был набор, у меня был обычный крем бархатные ручки и крем бархатные ручки, вот это супер какой-то питательный, с ароматом ванили, маслом ши, что понравилось, аромат ванили, то есть здесь действительно такой ванильный приятный аромат, который очень приятно ощущается на руках, то есть прям достойно, не скажешь, что это какой-то супер бюджетный крем, и здесь именно степень восстановления и питания — это 5, это самый насыщенный крем, который типа восстанавливает за одну ночь. Я, конечно, не могу сказать, что он восстанавливает как-то невероятно быстро ваши руки, но по мне он такой плотный, приятный, хороший, поэтому я вот эту версию начну, могу советовать. Я использовала его и днем, и вечером, и когда мне просто нужно было. Поэтому дешево не всегда значит, что плохо, и вот это средство я могу вам посоветовать. Далее, забыли, кстати, к волосам отнести, это Fluid Reconstructor, который я тоже вам советовала в прошлых видео. Он просто очень здоровский, если у вас не сильно большой бюджет для масличка, для флюидов, для кончиков, то вот эта вещица очень доступная, очень хорошая, и мне кажется, подойдет буквально каждому, понравится, и все будет суперско. Наносим просто на кончики, они становятся подвижными, хорошими, и, честно говоря, сейчас у меня масло сильно дороже, мне кажется, раз в 10-8 дороже, чем это средство, и оно лучше, оно круче, оно приятнее пахнет, но вот эта вещица была со мной все время, мне кажется, со школы, и все время университетские года, да, лет 7 я им пользовалась, ну, естественно, не одной баночкой, вот, и мне очень понравилось, поэтому, пожалуйста, если есть что-то бюджетное, то присмотритесь к этому средству, оно очень хорошее. И дальше просто моя любовь, немножко у нас средств будет для лица, это сыворотка увлажнение 24 часа, она, по-моему, с листочками василечка, я вам показывала в уходовом видео. Это очень легкая сыворотка, которая просто не ощущается на лице, она суперско ведет себя, если вы ее используете перед макияжем, если вы хотите чего-то очень легкого, очень незатейливого, чтобы у вас была кожа наполнена, но не переполнена, чтобы она дышала, поэтому эта сыворотка от Пайо. Вообще все практически средства уходовые мне у них очень нравятся. У меня был гель для умывания, да, такой для проблемной кожи, он не сушил, он был деликатный, но он работал, и он выполнял заявленные требования. И вот эта сыворотка мне очень нравится. Поэтому, если вы хотите что-то проверенное, что-то такое легкое, вот перед макияжем вообще беспроблемное средство. Прям здоровское. И при этом есть увлажнение, что здорово. Вот, поэтому, если хотите что-то такое, вот я люблю экспериментировать, пробовать, но иногда расстраиваешься. А вот эта вещь не расстроит. У меня много знакомых, кто любит его, то есть не только это мое субъективное мнение, это классная вещица, которая просто точно вам пригодится, понравится, и она такая затеевая, такая красивая, такая прозрачная, легкая, там цветочки плавают, в общем, очень симпатичная, такого голубого цвета. Дальше будет опять небольшой пробник, но мне так было интересно протестировать, а значит, и интересно поделиться с вами. Есть бренд Huda Beauty, у меня много видео про их палетки, они прям классные, здорово работают, и непосредственно у нее есть подбренд Wishful, там она производит еще, кстати, еще один подбренд, где духи делает, ну, в общем, она еще та еще бизнесменша, и, соответственно, Wishful — это уходовые средства, у меня есть, кстати, роллер для лица от них, можно было тоже про него, кстати, рассказать, неплохой, и вот мне попался Honey Balm. Это такой увлажняющий как будто крем, но не крем, вот именно бальзам, представьте, бальзам для губ, но который предназначен для увлажнения. Там была достаточно большая баночка у меня, баночка сама затерялась, осталась лишь что-то упаковочка от этой баночки, и я им пользовалась на недели 2. И знаете, мне не понравилось. Мне не понравилось, да простит меня худо, потому что полный размер, наверное, $40 стоит, если так прикинуть ее цену, ну или 30, то есть это достаточно дорогое средство будет. И мне показалось, что да, оно приятное, необычная консистенция, то есть для тебя как-то странно, что-то новое, и ты бальзам... И вот это его изгубило, на мой взгляд, потому что слишком плотно. Я наношу, и как будто бы маска, как будто бы неприятно, как будто бы просто что-то не очень. Я миллион раз проверяла, точно ли это для лица. Вроде бы точно. Напишите, может быть, я вообще идиот, и это масло для губ, а я это использую на все лицо, но, по-моему, даже рекламу видела, что там тоже используют на лицо. В общем, мне не понравилось, слишком плотно, неприятно. Будет очень смешно, если вы скажете, да шок, это для губ. Я такая, ой, сори, а потом еще говорю, прыщи пошли. Вот, и дальше... Два средства. Средство тоже я вам о нем рассказывала. Это Daily Garden Холика увлажняющая пенка для лица с бамбуком.
очень крутые у них пенки и гель для умывания, у них есть, кажется, с рисом, с чем-то еще, там, направленные на увлажнение, направленные на то, чтобы бороться с несовершенствами кожи, и у Холики очень хорошие, относительно бюджетные, по-моему, 350 рублей на акции можно, да, схватить, то есть классные средства, проверенные, легкие, чувствует кожа себя очень хорошо после них, и вот действительно такая тоже, ну, проверенная вещь. Вот если хотите чего-то приятного, бюджетного, и то, что точно не навредит вашей коже, что будет хорошо ощущаться, то обязательно попробуйте Холику. У меня и с рисом была, у меня и это была, и вообще далеко не последний и не первый у меня экземпляр, потому что я часто очень ее повторяю. Это вот я, знаете, люблю что-то поэкспериментировать, а что-то вот стандартное, чтобы там вечером одно, утром другое. Вообще, да, лучше советуют, например, утром умываться одной пенкой или гелем, вечером другой, потому что там есть кислотами злоупотреблять, это плохо, сушить плохо, увлажнять, но хочется немножко еще и на качество кожи, да, поработать. Поэтому вот это тоже хорошее, советую, вообще никаких нету у меня плохих мнений на этот счет. И у меня закончилась от Organic Kitchen вот такая масочка, она у меня очень долго лежала, но у нее вообще срок годности был очень большой. Да, срок годности закончился только месяц назад, вот тогда я примерно и закончила ею пользоваться, я еще летом ее закончила, вот, она у меня долго лежала, не вскрытая, поэтому, возможно, сейчас ее будет сложно уже найти, но я вам скажу так, не нашли, не надо, потому что мне она показалась, она очень щиплет, как всегда, это маска, якобы детокс, но это глубоко очищающая маска пилинг для лица от Оли Малышевой. И здесь мне показалось, что она какая-то слишком кислотная. Давайте посмотрим, что в составе. Хотя эластин, коллаген, да, сицилийские апельсины. Ну, в общем, здесь вот эта вся история, которая немножечко тебя так подгорает твое лицо, когда ты используешь ее. И мне показалось, что я не заметила, что она как-то убрала какие-то пигментные пятна, что она улучшила мне цвет кожи. Ничего не заметила, кроме того, что мне пекло, мне было не очень приятно. Конечно же, я пользовалась ею, потому что мне казалось, что ну должно же сработать. Я ее допользовала, но я не могу сказать, что она прям была какая-то невероятная. Поэтому не знаю. Хотя, по-моему, отзывы были неплохие в интернете. Возможно, мне не подошло, но вот не могу сказать. Но опять всегда, вот когда я ругаю что-то бюджетное, мне кажется, Даша, ну это стоит 150 рублей. Чего ты хочешь? Не знаю, друзья. Попробуйте и напишите. Дорогие друзья, ну вот и все, мое видео подошло к концу, я здесь просто расчехлила огромное количество пустых баночек, а главное, я смогу их выкинуть, потому что они засоряли мое пространство. Ну что, расскажите, какие средства вам понравились, не понравились, возможно, вы чем-то пользовались, у вас есть свое мнение, мне очень интересно, потому что, как я говорю, красная нить всего этого обзора, что все очень субъективно, все очень индивидуально. И, пожалуйста, если вы любите какие-то средства, не обижайтесь, лучше поделитесь, расскажите, возможно, что-то неправильно использовала, возможно, не подошло в такой период или то, в каком состоянии была моя кожа и так далее. А главное, я надеюсь, что вы присмотрите любимчиков и прикупите что-то, что у меня закончится. Здесь очень много достойных продуктов, которые я обожаю, обязательно повторю. Спасибо еще раз, что досмотрели это видео до конца. Надеюсь, что подписались на канал, написали комментарий, нажали на колокольчик, уже ждете следующее видео, потому что оно будет совсем скоро. Пока!